Оба. Стартанули, ля-ля-ля. Все, в лес. 3 козочки. Ага. Ребята, всем привет. Добрый день. Туда. 23 октября, время без 20:10. Мы на очередном водоеме в Орловской области. Что здесь по рыбе? Щука-окунь. Щука-окунь, может быть судак, если повезет. Вот. Приехали, лодку сразу разбирать не начали, решили покидать с берега. Была одна поклевочка и сход. Но судя по поклевке, не окунь был, либо щучка, либо судак. Надеюсь, судак. Хотелось бы поймать его сегодня. Вот, водоем неизвестный, зимой не был, летом не был. По глубинам кидал микруху, 2 метра точно есть вот здесь. А там дальше будет видно. Но с виду вполне себе интересный водоем, коряжничек присутствует. Вот, посмотрим, что поймаем. Вот, мы сегодня с Максом на лодке. У нас отпуск. У нас отпуск, да, и у меня, и у Макса. Макс упирается по крупным приманкам, я, как всегда, микруха, ну и возьму с собой на всякий случай азуру. Может быть, Макс 3 килограмма судака поймает, тогда придется составить ему конкуренцию. Все, лодку накачали. Первого в своей жизни. Да, ты не ловил, кстати, еще. Не, он были, но мы с тобой маленькие. Спускаем лодку и включимся на воде. Так, первая постановка на якорь. Не принесла нам поклевки, но показала нам глубину в 4,5 метра. И холод показывает до хрена рыбы под нами. Переплываем на более мелкий участок. Попробуем покидать вдоль берега. Вторая постановка на якорь. По рыбе нам ничего не принесла. Пару оторванных приманок. И все. Подплыли к берегу, а тут глубина 4,20 около берега. Вообще фантастические глубины. И по-любому здесь должна быть рыбка. А он там дядька ловил, у него сейчас не помешаем ему? Или он дальше ловил? Или нас двое, у нас весла? О, коряжничек. Здесь становимся. Так, мужики, скитаемся по водоему. Глубина здесь 4 метра. Негде половить даже. Не, на самом деле шикарно. Что? Туда? Да, и можно сейчас. Ну давай, просто. В общем, глубины в среднем везде 4 метра. Кидаем, поклевок не видели. Вот одну, что и с берега. Сход, который был. Так, время у нас к 12 уже, наверное, да, Макс? Без 10-12. В общем, борются два чувства у меня. Большой шикарный водоем с глубинами в среднем 4 метра. Вот, но нет поклевок от слова совсем. Ходили и по глубинам, ходили и вдоль берега, кидали вертушки, воблеры, джиг, микруху в основном я кидаю. И вот за все это время была одна поклевка там с плотины, сход. Вот, по ощущениям, говорю, почему-то я подумал, то ли щучка, то ли судак, потому что единичный удар был, но не окуневая поклевка. Вот, но по размеру что-то не очень большое. Так вот, водоем шикарный, но почему-то не клюет. Встретили дедушку на берегу, но он говорит стандартные фразы, что приехали и все повыбили. Вот. На самом деле холод пищит, рыба показывает довольно много. Ну, понятное дело, что это мирная, скорее всего. Вот. И дед говорит, что ловится плотва и сом. Сомики канальные, я так понимаю. Вот, по хищнику что-то прям вообще молчит. И у нас в планах сейчас сплаваем в один коряжник там в конце. И если
ничего не поменяется, а я почему-то, Макс, думаю, что ничего не поменяется. Кардинально, да, ничего не поменяется. Вот, и будем смещаться на другой водоем какой-нибудь. Время, в принципе, позволяет. А тут прям, говорю, как-то вообще все странно. Может, конечно, там погода, давление, ветер, всякое-всякое, но нет. Не верю я в это все. Все, ладно, тогда сейчас, говорю, чуть тут постоим и помчим туда. Там уже включимся. Время 12:30. Мы решили ретироваться отсюда, потому что за все это время увидели одну поклевку, и то, грубо говоря, с утра здесь плотины когда кидали. На самом деле очень-очень обидно, что такой шикарный водоем с такими глубинами и почему-то нам не откликнулся по рыбе. Вот, если дедушка говорит правду, то прям, говорю, совсем обидно за водоем. То, что вы рыбу не поймали, это все ерунда. Вот, а то, что... Кстати, кто узнал водоем, напишите. Может, правда тут все так плохо с рыбой. Вот, пока есть время, обедать не будем. Сейчас шмурдяк собираем, переезжаем на другой водоем. И, соответственно, там включаемся. Красота. Беложопые. Те же 3, наверное. Так, сейчас я от ветра спрячусь. В общем, спустя какое-то время, не знаю сколько, час, может полтора, прибыли мы на другой водоем. Здесь я когда-то давно был, очень давно. Мы сюда приехали с Максом, мы же здесь были. Мы приехали сюда, выпал первый снег, мы еле уехали, сюда еле проехали, потом еще еле уехали. Вот, и тогда мы поймали одного окуня, но окунь был очень большой, прям мордатый. Саня, маленький, коротенький видюсик. Как тебе? Обрыбили, спиннинг обновили. Вот. Что будет сегодня, не знаю. Разведка на то и разведка. Но единственное, смущает сильный ветер, опять же. Прям ветер. О, вот так. Ладно. Накачиваем лодку. Мы уже пообедали. Кидаем шмурдяк и погнали что-нибудь пробовать. Так, ребята, встали мы, грубо говоря, второй якорь, да, у нас получается? Первый якорь на ветру у нас был, второй якорь. И клюнул вот такой барбос. На самом деле это не первый барбос, это третья поклевка. У меня на одном забросе было 2 поклевки и 2 схода. И вот такой парнишка поймался. Давайте его сразу посмотрим на наличие паразитов. В последнее время что-то очень много водоемов с больным окном. Ну так-то вроде не видно. Кстати, смотри, темный, он прям как красавчик. Да нет, чистенький, хорошенький. С почином. Сейчас еще поймаем. Обязательно. Смотрите, ребят, какие морды клюют. Самый копчуха, да, Макс? Это ж пушка. Это уже третий или четвертый? Третий. Кайф. Нашли мы окуня. Надеюсь. Давай. Вот, Макс. Я не вижу, у меня камера неудобно стоит. Во. Макс щучку заловил. Ну вот хотел щуку получить, распишитесь. Так, ребята, недолго музыка играла. Окуня мы нашли, но вместе с окунем большое наличие травы, которую постоянно цепляешь. И, соответственно, всего окуня мы распугали. Толком половить его там не удалось. Поклевок 6, наверное, было. И 3 рыбки мы поймали. Сейчас плаваем, ищем место, где травы меньше. Да, вот солнышко село, погода вообще кардинально поменялась, да? Как будто. А давай здесь останем, не?
Ребята, в общем, гоняем мы туда-сюда, гоняет нас ветром, мы ищем рыбку, ни хрена не можем толком найти. И тут Макс на воблер выловил окунька, сейчас покажу. Во какой! Красавчик! По книжке за нижнюю губишку. И окунь хороший, и крупный. Да, Макс, надо было якорь ставить. Дай. Да на, смотри, сразу в кусты. Глянь, кстати, он вообще на волоске там. Мы Ага. его берем, нет? Да, ты берешь, я нет. Ребят, кого-то зацепил. Еще до этого кого-то зацепил, был этот сход. Если бы щука. Короче, до этого кого-то поймал, такого по ощущениям грамм на 400. Но не знаю кого. А это да, щучка взяла маленькая. А вот видишь, за краешек. Я говорю, щука джиг берет почему-то за краешек. Ну, в моем случае почему-то именно так это происходит. Такая малюточка. 400-500. Не знаю. Сейчас глянем. Давай хоть. А холодная она. Я не могу отцепить. Сейчас свои достану. Я просто еще схватил почему-то не той рукой. О. Такой, не, какой тут грамм 250 максимум. 300 может. Зверь. Домой. Вот так вот вас. Смотрите, ребятки, какой красавчик. Ну расправь гриву, братан. Ух. Вообще. Ух. Вечер начинает уже быть не таким томным. Вообще шикарный. Ребят, что-то у меня зацепилось хорошее. Может, я забагрил, конечно, кого-то. Но что-то сидит у меня тут топчик прям. Ну как, для микрухи топчик. Щучка. Вот твою мать. Щучка килошная, наверное. Может, полторушечка. У меня шнурочек тут наитончайший. Как бы там не полторашечка, братан. Да, наверное, что-то похожее. Ух ты, божечки ты мои. Ой. Хера, вообще за краешек. Вообще. Ё, вообще. Как же. Ух. Куда встать? Вот это кайф. Вот его понял. Главное, чтобы она за якорь не запуталась. Давай, подруга, на котлеты. Сейчас, ну ты же устала. Давай, подходи. Подходи. Не, Макс. Нет? Не. Я же за счет этого. Ну, дуги на тебе. Да. Ух. Хороша. Нет, тут двушка, наверное. Тут двуха? Наверное, да. Ну, не знаю, взвесишь, скажешь дома. Сейчас, ребят, погодите, меня тут где-то отцеплю, покажу. Сейчас за краешек. Да, тут смело двуха, мне кажется. Серега. Как тебе показать-то?
Да вот так ее показывай. Во. Серег, Раз. специально для тебя. А. Во. Ну такую вот ловить бы, было бы хорошо. На микруху, ребят, это вообще огонь. Все, ладно, кайф, отключай. Макс зацепил, уваживает. Ух, со свечечкой. А на что взяла, Макс? Джик? Зелененький твой, да? Да. Да ты уже, ёпты, там, блядь, она заглотила там по самой ебу Люсь. Это не килошница, точно, блядь, отвечаю. Ну, может, меньше. Ну, просто, глянь. Она, глянь, туда вообще просто проглотила. В шахту. Шахту, да. Водородная шахта. Так, ребят, сейчас куда-нибудь посветлей. Вот так, оп, в кусты. Вот так. Время, короче, 18:20, 18:30, наверное, не знаю, уже стемнело. Вышли мы довольно давно, наверное, пока вещь свернули, лодку свернули. Макс лазил по берегу, приманку искал. Не суть. Что я хотел сказать? Подытожим результаты нашей рыбалки, нашей разведки. Первый водоем не показал себя абсолютно никак. Шикарный водоем с глубинами 4 метра, 4,20. Вот так. Довольно большая площадь с такой глубиной, но рыбку он нам не дал. Была одна поклевка с берега и сход. Жалко, что я не увидел, что за рыба, но по поклевке почему-то я подумал, что это судачок был. Вот. Могу ошибаться. Переехали в районе обеда на другой водоем. Пообедали, начали плавать. Был сильный ветер. Поймали несколько окушков. И все оставшееся время боролись с ветром, с травой. Вот. Под вечер уже плыли к машине, остановились около плотины. Чуть-чуть повозились. Поймали пару щучек. Пару кушков еще хороших. Еще на стайку мы нарвались окуней. Но там, честно, окуней было, не знаю, может, 10, мы 15 поймали. Но они мелче были гораздо, чем первые 3. Первые 3 крупные, а эти мелкие. Ну и финишем 2 щучки мы взяли. Там одна около килошная, и вторая в районе двушки. Вот. Как-то так. Доволен целиком и полностью. Макс, наверное, тоже доволен. Половили, в принципе, хорошо. А так все. Не вижу повода вас больше задерживать сегодня. Всем пока. Увидимся на рыбалках. Сейчас еще с Максом попрощаемся. Все, всем пока, надо сказать. Всем пока. И в темноту.